Так, звук гидронатяжителя цепи ГРМ. Если он будет, конечно. Слышали, да? Первые вот 2 секунды такой звук был посторонний. В этот он есть. Вот это он и есть. То есть уже пробег 10 тысяч, он начинает, грубо говоря, уже, ну, при старте на холодную, да, номинальное давление не успевает там создаваться. Это есть позывной дальнейшей его смене. Так что вот имейте в виду. Всем спасибо.